Привет всем! Сегодня у нас зоопарк. Это Вена, Шонбрунн. Мы увидим слонов со слоненком. У нас будет подробный рассказ про бегемотов. Мы посмотрим на гепарда. Также будут другие животные. И это первый день нашей прогулки по зоопарку Шонбрунна. А вот это садово-парковый такой комплекс, дворцово-парковый Шонбрунн. Это в самой Вене. Гигантская территория, 160 гектаров. Когда-то это была летняя резиденция императоров. Возникло это все в середине 18 века. Построено было для императрицы Марии Терезии. А сейчас это излюбленный парк, где отдыхают, занимаются спортом, проводят время жители Вены и гости. И тут же находится зоопарк. Вот мы с вами подошли к зоопарку. Билет стоит 20 евро. Покупаем билет, как полагается, и идем смотреть. Вот зоопарк, он тоже огромный, 16 гектаров. Вот на площади 16 гектаров разбит зоопарк. И зоопарк этот самый старый в Европе. Вот. Основан он был в 1752 году. Вот мы садимся на такой паровозик и поехали смотреть на зверюшек. Вот этот фильм можно смотреть с детьми. Тут абсолютно все такое для семейного просмотра. Итак, начинаем мы с бегемотов. По-немецки бегемот — это флюсспферд, дословно речная лошадь. А дело в том, что бегемоты, они проводят в воде огромную часть своего дня. То есть они просто сидят в воде, ныряют. Нырять может до 5 минут. При этом бегемот может закрывать уши и ноздри. То есть, находясь под водой, вода не попадает ему ни в уши, ни в ноздри. Вот такие интересные животные. При этом один из них родился уже в Шонбрунне, в зоопарке. Это случилось в 2003 году. Вообще живут бегемоты 55 лет. В среднем довольно долго. Весит вот такая лошадка 3200 килограмм. То есть 3 тонны с лишним. Вот. Первый появился вот такой вот бегемот в Вене, в зоопарке в 1909 году. А потом я вам в конце ролика покажу, как они плавают в воде, и расскажу про пруд. То есть это вот был для них создан новый пруд. А вообще, вот смотрите, это очень большой такой вольер, огромный. И вот этот вольер, вот все их хозяйство, стоит 2 миллиона евро. Было потрачено, это деньги самого зоопарка. Зоопарк — собственность Австрийской республики, собственность государства. И часть денег, значительная часть, была получена от спонсоров. Вообще спонсоры, дарители играют ключевую роль в финансировании зоопарка венского. А смотрите, вот этот дом, который сзади, это зимняя квартира для бегемотов. То есть каждый вольер имеет такую зимнюю квартиру, отапливаемую, где животные в холодное время года могут проводить время. То, что рождаются детеныши, это очень распространенное явление в зоопарке Шонбрунна. Мы увидим слоненка, там же были сибирские тигры, появлялось потомство. Сейчас появилась маленькая панда. Ну, то есть вот звери чувствуют себя достаточно комфортно и приносят потомство. А вообще, обращайте внимание, сейчас мы будем смотреть разные вольеры, как все это сделано. Ну, этот зоопарк первый, который не вызвал у меня тягостного ощущения и сожаления какого-то. То есть звери, это видно, чувствуют себя здесь достаточно комфортно. Все сделано для того, чтобы у них были нормальные условия обитания.
Вообще комплекс вот этот Шонбрун, это памятник культурного наследия ЮНЕСКО с 96 года. А зоопарк признавался за последнее время 5 раз лучшим зоопарком Европы. Как интересно движется и как он подбирает траву, ну, конечно, зрелище. Смотрите, хвостик какой. Вот, все, второй. Обратите внимание, поднимаясь, оперся на морду. То есть сначала оперся, потом поднял. А дело в том, что вот у нас, похоже, ожидается прибавление в семействе бегемотов. При этом в воде они, конечно, они очень хорошо плавают, очень хорошо ныряют. А почему они в воде время проводят? Ну, в принципе, они живут в Африке, в жарких таких странах, и в воде они, ну, как бы, у них терморегуляция, а там им комфортно. Детеныши у них рождаются тоже в воде. Вот родившегося детеныша мама берет и за шкирку, так сказать, вытаскивает, выбрасывает из воды, чтобы он вдохнул воздуха. Вот эти все павильоны, которые мы видим, на самом деле, они все достаточно старые. Некоторые мы увидим павильон, который еще середина 18 века. Но все они как минимум прошлого века. Естественно, они все модернизированы, оборудованы современно. Я вам расскажу про то, как был модернизирован бассейн для бегемотов. Это тоже были серьезные инвестиции. И оцените масштабы вольера. То есть это такая, ну, достаточно хорошая площадь. Вид сзади, конечно, потрясающий. Такие штанишки. Такое впечатление, что в шортах. Такой полный мальчик в шортах. Я надолго задержался у этого павильона, потому что наблюдение за бегемотами, их моют. Их моют специально под напором, такой душ. А служители чистят вольеры, все, обратите внимание, все чистые. Чистые вольеры, животные все ухоженные. То есть здесь бюджет, ну, достаточно хороший. Вообще зоопарк посещает в год более 2 миллионов посетителей, гостей. При цене билета порядка 20 евро за билет. Ну, есть разные билеты, есть разные карты, есть со скидками, есть для детей, для пенсионеров и так далее. А вот смотрите, вот эти деревья, это типичная для Шонбруна такая аллея. Деревья сделаны, пострижены, как будто это живая изгородь, кусты. Но это не кусты, это деревья 10-метровые и выше. И вот такая конструкция специальная. Вот эта конструкция ездит, и там на разных ярусах служители, которые вот создают такие вот странно постриженные деревья. Но это вот типичная картинка для Шонбруна. Вообще я очень рад, что попал для съемок в октябре. Было очень тепло, было 20 с лишним градусов, и при этом такая солнечная погода. И при этом, смотрите, уже деревья в осенних цветах. Желтые, красные, зеленые. Итак, у нас следующий павильон. Вот смотрите, тут такое впечатление, что как-то все это дикая природа и такая смотровая площадка интересная. А кто же у нас там? Там у нас вот эта кошечка. Это у нас гепард. Вот этот гепард родился уже в Шонбруне в 2014 году, то есть 5 лет.
Ну, кошка уникальная. Это рекордсмен мировой по скорости. Вот. 100 км в час менее чем за 3 секунды. Ну, самые-самые быстрые автомобили могут только мечтать о таком ускорении. Ну, смотрит внимательно. Что-то там засекла. Вот такой вот котик Вилли. 65 килограмм весит такая кошечка. Очень симпатичная. Я снимал с большим приближением, потому что гепард прятался там, в глубине вольера, но получилось неплохо. Смотрит, озирается, и типичное поведение кошки, кошачьей. Ну, вилечки немножко подрасти, будет гепард. Очень красивая, конечно. Ну, тоже вольер такой достаточно масштабный. Смотрите, как организованы вольеры. Это одна из зон в зоопарке. Она полукругом. То есть это такая полукруглая площадь, и секторами вольеры расположены. То есть ты ходишь по кругу и осматриваешь по очереди вольеры. А вольеры при этом, они огромного размера. А в середине вот этого круга, в середине вот этой площади находится центральный павильон. Вот сейчас мы его увидим. Вот этот центральный павильон, он был построен еще в 1759 году. Когда-то он был построен, там завтракал император. Иногда случалось, что там накрывали завтрак для императоров. А сейчас это ресторан. То есть там народ сидит, отдыхает, перекусывает. Зебры. Это у нас павильон, где зебры. Опять то же самое, смотрите, домик. То есть там на зиму они, у них такое содержание уже в домике, там отопление сделано, тепло. И зиму они проводят внутри. Так, то есть создается в каждом вольере, создан некоторый рельеф, привычный для данного вида животных. Да, эти животные, они как бы не на свободе, но в то же время люди постарались сделать максимальное удобство для них. А по некоторым видам Венский зоопарк участвует в программах по сохранению вида, в частности по африканским слонам. Вот тут интересно, такая вот тележка для детей. Ну, детям нравится, их там можно брать. И фламинго. Я фламинго наблюдал в массе в природе. Это было на Бонайре и на Кюрасао. Это такие острова в Карибском море. Вот там, особенно на Бонайре, это такая естественная среда их обитания. Там огромный заповедник. Вот так, точно так же, но только там их было в десяток раз больше. Вот каждая стая огромные, по несколько сотен особей. Также на одной ноге стояли. Интересная такая птица, очень живописная. Вот. У них тоже водная площадь необходимая им. Что интересно, на Бонайре там заповедники, там экскурсии специально посмотреть на птиц. Но на Бонайре нам удалось две стаи увидеть, очень издалека, как-то вот не попали. А на Кюрасао, где, в общем-то, нетипично увидеть фламинго. А наоборот, нам повезло, совершенно случайно, мы и очень близко мы увидели огромную стаю фламинго. Посмотрели. Розовый фламинго. Песня была такая когда-то.
Ну, тоже вот у них достаточно большой павильон, но большая часть этого павильона, она занята водой. Ну, особенность вида. Мы идем дальше. Весь Шонбрун зоопарк это не какой-то прямоугольник, это, ну, это такая причудливая фигура, часть всей площади вот, парка Шонбруна. И есть зоны, в которых сосредоточены вольеры. Вот сейчас мы проходим мимо обезьян. Обезьяньих вольеров несколько. В следующем фильме, во втором или в третьем фильме, я планирую 3 фильма про Шонбрун, чтобы показать все виды, которые мне удалось так хорошо заснять. А там будут другие обезьяны. А вот смотрите, то есть, какие для них созданы условия тоже здесь. То есть стоишь, наблюдаешь за вот этими играми. Все-таки по ловкости, по силе, ну, природа человека явно слишком далеко удалила вот, от прародителей. А почему надо было человека лишать вот такой ловкости? Тем более, что ничего не мешало все это как бы немножко оставить. Вот смотрите, что делает. Все, повис на турнике. Сейчас давай подтягивайся, норму выполняй. А он не хочет подтягивать. А не буду, говорит. И вся одежда на тебе. Завис. Ну, за обезьянками можно наблюдать бесконечно. Они скучать не дают. Вот, вторая. Вот так. И вот видите, ни какие-то клетки, ничего не мешает обзору. То есть человек стоит и свободно наблюдает. Все это продумано. С одной стороны и безопасность животных, и безопасность людей. А вот смотрите, вот эти таблички как раз с именами спонсоров. Возле каждого павильона есть вот такие таблички людей, которые особенно много сделали для финансирования, для работы, для организации работы вот конкретного павильона. То есть у каждого павильона есть свои шефы, которые занимаются, которые отвечают за благоустройство и за комфорт обитателей. Чего удивляться, он в Клагенфурте недавно наследство 5 миллионов евро. Оставила наследство одна бабушка приюта для домашних кошечек и собачек бездомных. 5 миллионов евро. А мы смотрим табличку, и нам пора идти смотреть на слоненка. Вот смотрите, вот это павильон для слонов зимний, теплый. Ну, напоминает такой хороший дворец культуры или супермаркет. А вот это у нас слоны, а вот там у нас малыш. Это девочка, ее зовут Кибали. Вот она ходит с мамой рядом. Это не первый слоненок, который рождается в зоопарке. Уже несколько маленьких слонят тут родилось. Но сейчас звезда
Вот это маленькая Кибали. В свое время был объявлен конкурс на имя, выбирали имя. Ну, конечно, люди, зрители, дети очень пристально наблюдают. Я, к сожалению, не попал. Там есть водные процедуры, то есть приходят служители и такой устраивают им душ. Из шланга специальный вот душ. И интересно, как слоненок моется вот под душем, как ему нравится, как его там купают. Ну, конечно, красота. Вот программа по защите африканских слонов. Вот Венский зоопарк участвует в этой программе. За Кибали интересно наблюдать. Такая еще молодая, еще непосредственная, неуклюжая немножко. Если так можно сказать про слоненка. Вот. Находят все всякие детские занятия. Вообще история зоопарка Шонборна, она интересная. Там натыкаешься иногда, я читал историю внимательно, натыкаешься иногда на такие факты. Например, в 1828 году вице-король Египта подарил зоопарку жирафа. Вот так вот. Вице-король Египта. Жираф будет у нас в следующей серии, а в конце будет анонс, каких животных вы увидите в следующей серии. Там в том числе будут жирафы, вы посмотрите. Но это уже, конечно, не те жирафы, которых подарил вице-король Индии. Ну так вот. А сейчас другая звезда – это детеныш панды. А мне, к сожалению, пока не удалось снять. Это все в павильоне, и детеныш не показывался. И там очень-очень сейчас оберегают. Ну, пока маленький, немножко погодя, его уже выпустят, скажем так, в вольер. А пока все это под надзором в закрытом вольере. Немножко позже, наверное, я сниму уже на следующий год детеныша панды. Ну, вот мы пошли с вами дальше. По территории есть достаточное количество кафе, там лавки, можно посидеть, отдохнуть, перекусить, выпить. Есть небольшие павильоны там для насекомых, для змей, вот такое. И вот мы опять смотрим на наших бегемотов. Вот смотрите, этот водоем, пруд был сделан 2 года назад. До этого был старый пруд, который был почти в 3 раза меньше. А вот этот пруд 390 квадратных метров. И в нем поставили фильтры. Раньше в старом пруду фильтров не было. И в воду 2 раза в неделю приходилось чистить пруд, чтобы качество воды поддерживать. Соответственно, бегемотов как-то вот из воды просить, ну, то есть было для них беспокойство. Переделали в 2017 году, переделали пруд, поставили фильтры, а теперь там качество воды абсолютно то, которое необходимо для животных. Финансирование это было около 20 тысяч евро стоило, и финансирование пришло от спонсоров в основном. В основном спонсоры финансировали это дело. Вообще это хорошее дело, как бы ты даешь деньги, ты понимаешь, кому, зачем. И для животных, для вот такого, как зоопарк, или для, так сказать, бездомных животных, это такое святое дело. А теперь смотрите, я вам сейчас расскажу, каких животных вы увидите в следующем фильме. Ну, вот это жирафы, про которых я вам говорил. Вот. То есть мы с вами посмотрим жирафов. Вот это очень-очень интересные зверьки. Это мангусты такие. Я про них довольно длинный сюжет снял. Очень-очень интересные. Вот этот медведь.
Вот это медведь из Латинской Америки. Очень интересно за ним понаблюдаем. Будут у нас носороги. Их там несколько штук. У них огромный вольер. Приличный. Очень такие серьезные ребята. А вот это у нас красная панда. Вот. За красной пандой мы с вами тоже понаблюдаем. Очень интересное такое существо. А сегодня наша прогулка по зоопарку закончилась. Вот мы выходим, идем по территории Шонбруна, по территории парка. Там вот такие кусты. Вот такие кусты вы можете увидеть в центре Вены, возле Хофбурга. А там есть вот такие, таким образом постриженные кусты. И вороны у нас купаются. Ворон много в зоопарке. Фактически у каждого вольера вороны там нашли себе пропитание, кров. И, в общем-то, они со всеми. Ну, я думаю, что к гепардам, наверное, вороны не рискуют. А вот рядом с бегемотами они запросто. Ну, вот смотрите, купаются. Вода теплая. Было очень тепло. А на этом все. Пожалуйста, посмотрите следующие серии, если вас заинтересовал зоопарк. Кликните котика, появится окошко подписки. Подпишитесь на канал и включите уведомления, чтобы быть в курсе новых роликов. Если вам понравилось, поставьте лайк. И успехов вам!